Аускультация легких. Начинаем аускультацию легких, следуя правилу. Сначала выслушиваются легкие справа, а затем слева, или на здоровой стороне грудной клетки, а затем на пораженной стороне грудной клетки. Пациент дышит через нос. Дыхание средней глубины спокойное. Спокойное. Прикладываем головку стетофалангоскопа в надключичную область, а затем с правой стороны. Теперь в подключичной области таким же образом. Постепенно спускаемся снизу по межреберным промежуткам. Важно отметить то, что с правой стороны аускультация легких не проводится, так как там находится сердце. Для лучшего услышания боковых отделов легкого просим больного поднять руки за голову. И услышиваем легкие в обеих подмышечных впадинах. И также постепенно спускаемся по межреберным промежуткам. И так до 6-7 ребра. Строго следим за дыханием пациента, чтобы выдох был длиннее вдоха. Теперь надо повернуться, скрестить руки и начинаем с подлопаточной области и спускаемся вниз. Аускультируем межлопаточное пространство. При аускультации легких сначала нам нужно определить тип дыхания, потом сделать заключение о его изменениях и сделать заключение о посторонних шумах.